добавляют морковку, кто-то нет. Я не люблю сырой лук репчатый, поэтому я делаю с маринованным луком. Легкая кислинка. Вообще, я признаюсь вам честно, я шубу люблю перемешивать. Спрашивать у меня, зачем тогда делать ее слоями? Ну вот, потому что. Листик салата съедим, чтобы я не зря их сюда выложила вообще. Селедку под шубой. Шубу. Задает вопрос, а где продается розовый майонез для селедки под шубой?
красивого цвета становится от свеклы. Все, я уже наелась.
почти по